Никто из людей не примет нас такими, какие мы есть. И твой возлюбленный тоже. Поэтому будь осторожна и осмотрительна. Не попадись. Джунджи, не входи! Что? Что ты там делаешь? Я сказала, не заходи. Ладно, ладно. Я не смотрю. Погоди, ты за кого меня принимаешь? Я же сказала, отвернись. Не оборачивайся. Я же сказал, я не смотрю. Я же попросил тебя прибрать в доме, а не лезть в бассейн. Но в самом деле. Не поворачивайся. Не надо. Я просто хочу дверь закрыть. Дверь. Нет, нет, не закрывай дверь. Не закрывай. А что мне делать прикажешь? Ничего не делай. А можно я задам вопрос? И не спрашивай. Я все. Что все? О чем ты хотел спросить? Спросить? Ах, да. Разве можно плавать без одежды в доме, где полным-полно мужиков? Посмотри на себя. Я не ожидала, что ты вернешься. Разве можно так внезапно возвращаться сразу после того, как ушел? Вообще-то это мой дом. Я могу уходить и приходить, когда мне вздумается. И вообще, с чего мне оправдываться? Кто тут виноват, ты или я? Вот скажи, кто виноват? Ты. Я? Неправда, это ты виновата. Честно говоря, тебе вообще повезло, что это был я. Вот представь, если бы зашли эти два болвана. Что бы тогда было? И в чем везение? Потому что я... Ты что, со мной еще и припираешься? Так, иди быстро одевайся. Сначала ты уйди. Серьезно? Ладно. Восьмая серия. Ты чего так долго? Что? А телефон где? Ты его взял? Поеду без него. Так? Да, так. Поехали уже. Хотя, постойте. Хочу сделать объявление. Теперь, когда возвращаетесь домой, звоните в дверь, прежде чем войти. А зачем? Я тоже так буду делать. Поэтому перед входом в дом звоните в дверь. И вообще, как-то пошумите, чтобы обозначить свое присутствие. Еще раз спрошу, а зачем? Чтобы избежать психологических потрясений. И, Тео, я же знаю, ты любишь тихонько замки взламывать, а не звонить. Ты все понял? Вот, блин. Поговори еще. Что ж так жарко-то? Жарко. Жарко, говоришь? А тебе нет? Вообще-то температура ниже нуля. Сдохну от жары. У тебя лицо красное. Тебя чуть не раскрыли.
у тебя были бы проблемы. Я же просил быть осторожней. Теперь будет спрашивать и выпытывать, требовать, чтобы ты раскрыла свой секрет. Он так и сделает. Что случилось в Испании, почему я ничего не помню, не ответишь — выметайся. Главное, не вестись на уговоры и не признаваться. Никогда не признаваться, кто я. Хорошо, что здесь есть такое явление, как ложь. У нас бы оно точно не прижилось. Помню, стоит подумать что-нибудь не то, и все в радиусе 10 километров уже в курсе, о чем ты думаешь. Точно. Здесь хотя бы можно спрятать свои чувства за ложью. Они же не могут читать наши мысли. Люди и правда много лгут? Да нет, просто они лгут каждый раз, когда рот открывают. Ты выучила хангыль? Что там написано? 100% бесплатный телефон, наш босс сошел с ума. Вот думаешь, это правда? Их босс действительно сошел с ума? А разве нет? Конечно нет. Это значит, мы свои затраты все равно окупим. Только приходите и тратьте свои деньги. Так вот, что имелось в виду. Когда заходишь в магазин одежды, что бы ты ни померила, продавцы всегда говорят: «Как вам это идет?» Прямо как на вас сшито. Что это значит? Что это красиво? Как же это значит? Скажу что угодно, лишь бы ты это купила. И самое главное, здесь слово «любовь» очень затертое. Не стоит заблуждаться. Это вовсе не означает, что тебя кто-то любит. Хочешь убедиться? Мы любим вас, дорогой клиент. Простите. Если тебе говорят «я люблю тебя», а ты решишь, что это значит «давай встречаться», у тебя будут большие проблемы. Как все сложно. И как понять, лгут тебе или нет? Это нелегко. Я узнал пару способов распознавать ложь. Несколько простых методов. Люди отводят глаза, запинаются или трогают свои уши. Иногда поджимают губы или скрещивают руки, принимая как бы оборонительную позу. Ты о чем? Я вовсе не думаю о чем. Правда? А мне показалось, что ты переживаешь за нее. Ничего подобного. Впервые вижу, чтобы ты так относился к женщине. Потребовал дресс-код соблюдать. Я обо всех беспокоюсь. И об одежде ТО тоже. Вот чего ты так легко оделся в такую погоду? Купить тебе теплую куртку? По-моему, это немного другое. То же самое. Высади меня здесь. Зачем? Не хочешь с нами ехать? Мы же хотели вместе проверить галерею. Вы что, сами не справитесь? У меня есть кое-какие дела. Какие? Встретиться с Сиа? Приятный сюрприз, ты даже не предупредил. В прошлый раз ты говорила про старинный затонувший корабль, найденный в заливе Ян-Ян. А ты запомнил, хотя и слушал вполуха. Намду сказал, что вы нашли деревянные таблички с данными о корабле. Верно, поэтому в исследовательском центре такой переполох. А имя владельца... Ким Дамрён. Он был главой поселка в Хёбгоке, в провинции Канвандо. Вот она. Судя по документам, она принадлежит эпохе Чосон. Но посмотри на его одежду. Она похожа на современную. Как будто это происходит в наше время. Кроме того, изображение русалки тоже большая загадка. Да уж. Легенда Синего моря. В последнее время все так странно. Плюс этот загадочный повторяющийся сон. Когда я увидел рисунок на вазе, это прозвучит, конечно, как бред, но я сразу понял, что мужчина на рисунке — это я. Но я ничего такого не помню.
Я провел немало экспериментов с потерей кратковременной памяти под воздействием гипноза, но тут совсем другое, профессор. Как будто стерли часть воспоминаний о поездке в Испанию. Скажите, такое в принципе возможно? Мне очень надо знать, профессор. Не уверен. Возможно, у явления диссоциативная природа. Ничего не могу сказать наверняка. Также это может быть эпизодическая или частичная амнезия. Сейчас твоя память вернется туда, где все началось. Все хорошо, Джунджа. Что ты видел? Что видел? Помнишь? Профессор, Да, Джунджа. Расскажи обо всем, что видел. профессор, вы как-то говорили, что гипноз может как пробудить подсознание, так и создать иллюзию. Я не ошибаюсь? Да, верно. Думаю, то, что я видел, это иллюзия. Иначе в этом нет никакого смысла. Я уже ничего не понимаю. Ого, ты лучший игрок. Не только в своей гильдии, но и во всей стране. Ходжунже? Ты куда собралась? Ну, я... Неважно. А это не мое дело. Счастливо. Хорошо. Но с сегодняшнего дня у нас действует комендантский час. Серьезно? Да, с сегодняшнего дня. И во сколько? 8 вечера. Вернись к 8, иначе мы запрем дверь, и ты домой не попадешь. Вот так вот. Сейчас 7:30. Да, поэтому я и сказал, чтобы была дома к 8. И куда в Сеуле можно успеть за полчаса? Просто запрети уходить. Да кто и запрещает? Иди. Не знаю, с кем у нее там встреча. И кто этот парень? Стоп, я даже не знаю, парень это или девушка. В общем, с кем бы она там ни встречалась, нужно вернуться к 8. А если что-то не нравится, можешь проваливать. Я никого не держу. А чья это книга? Госслужащий 7-го ранга? Хочешь стать госслужащим? Спятил? Это должно помочь нам в работе. Это такой вид исследования. Это интересно. Я просто изучал новые тренды. Понятно? Ты уже никуда не идешь? Нет, видимо, завтра пойду. Ну хорошо, оставайся. Какой-то он странный. И куда ты собиралась в такой час? Хотела пойти заработать деньжат. Деньжат? Подработка, что ли? Нет. Я хотела поменять вот это на деньги. Хочу отдать все деньги Джунже. И что это? Это... Откуда это у тебя? Заработала тяжким трудом. За какую же работу платят такими жемчужинами? Ты стала такой загадочной. Тебе пора на программу. Скажи мне правду. А можно взять одну? Нет. Ладно, ладно. Я просто посмотрю. Ух ты, какое высокое качество. Я завершила приготовление вкусного риса. Правда? Точно закончила? Отличная работа.
Рис Чон, Рис Чон. Она не Сим Чон, а Рис Чон. Что болит? Ты знаешь, почему я работаю спасателем в такую холодную погоду? Тебе негде жить? Эй, я снимаю квартиру в 100 квадратных метров около метро. Я вполне прилично устроился на суше. У меня есть кровать, king size. Знаешь, почему я здесь? Почему? Мое сердце уже на пределе. Чтобы выжить, мне приходится проводить в воде по несколько часов. Я понятия не имею, когда мое сердце остановится. Мне уже немного осталось. Что же делать? Есть какой-то выход? Есть. Моя возлюбленная должна вернуться ко мне. Но это невозможно. Она замужем за другим. Так вернись в море. Что ты здесь делаешь? Кто бы говорил? Ты сама-то что здесь делаешь? Тебе пришлось стирать его память после того, как ты спасла его. Так посчитала бы это всего лишь приятным воспоминанием и вернулась бы домой в море. Кто оценит желание сдержать забытое обещание? Зачем ты проделала такой путь? Для чего? Чтобы терпеть все вопросы и оскорбления и гадать, когда он полюбит тебя? Возвращайся, пока есть возможность. Пока не поздно. Ну как мне жить? Я буду скучать по нему. Вот. Поэтому я медленно умираю здесь. Даже если вернусь, моя жизнь все равно что кончена. Умереть здесь или прожить пустую, несчастную жизнь там, в море, уверен, разницы никакой. Пакет. Ага. Инстинкт гонит лосося к месту появления на свет, а русалки выходят на сушу, их гонит инстинкт поиска любви. Хотел бы я от него избавиться. Я хотел бы родиться человеком в следующей жизни, встречаться с кучей женщин, быть бабником. Тяжело, когда в твоем сердце есть место лишь для одного человека. Сколько еще продержится мое сердце? Я не знаю. Прошло 2 месяца с тех пор, как моя любимая ушла. Можешь прикинуть, опираясь на мой опыт. Не смотри на меня с жалостью. Это твое будущее. Пакет. Мы тут навели шухер, думаешь, он вернется? Ах ты мелкий. Конечно, вернется. По-моему, он что-то искал. Обязательно вернется. Он не дурак. Зачем ему возвращаться? Напугал. Дядя Нам. Аджаси, это Джунже. Ваш телефон был долго отключен. Свяжитесь со мной.
Подними. Это ты мне? Не бросай окурки, где попало. Тебе-то что? Что? Подними. А Джесси — это Джунже. Я... Отправить. Сколько еще продержится мое сердце? не знаю. Прошло 2 месяца с тех пор, как моя любимая ушла. Можешь прикинуть, опираясь на мой опыт. Не смотри на меня с жалостью. Это твое будущее. Мне нужно было уехать. Только вернулся. У тебя есть время? Нужно поговорить о твоем отце. Можно завтра вечером. У вас все в порядке? Да, все хорошо. Увидимся завтра. Я выберу место и напишу тебе. Ну, слава богу. Ходжунже, ты спишь? А что? Можно спуститься? Нет. Что? Хочу обсудить срочный вопрос. Какой? Как думаешь, когда я начну тебе нравиться? Что? Знаю, я тебе не нравлюсь, но есть ли у тебя... Планы? Да, планы на будущее. Ну, полюбить меня. Нет. Правда? Никаких планов. Нельзя же отвечать так быстро. Сначала надо подумать как следует. Совсем никаких планов? У меня просто талант подбирать имена. Ты что, совсем глупая? Я говорю тебе еще раз. Слушай внимательно. Я не планирую ни в кого влюбляться. Кажется, тебе сложно ответить на вопрос. Ты меня не слышишь? Я уже тебе сказал. Я ответил на вопрос. Я дам тебе немного времени. Ты дашь мне время, и я должен с этим согласиться? Думаешь, чтобы влюбиться, достаточно нескольких дней? Это самая сложная вещь в мире. Сколько об этом написано книг? Почему? Ну, потому что... Послушай, очень просто разочароваться в человеке. Даже если он нравится внешне, потом наверняка тебя ждет разочарование. Так уж устроены люди. А если разочаровался, то все, пиши пропало. Поэтому полюбить человека — это очень сложно. Понимаешь? Это не так. Что? Для меня любить кого-то самое простое в жизни. Даже если стараюсь не влюбиться, ничего не могу поделать, просто люблю. И как бы я ни хотела разочароваться, я просто не могу. Любовь преодолевает все.
И если у тебя появятся планы влюбиться в меня, дай мне знать, Хо Джун-же. Да, мама. Я была в торговом центре в Абгуджоне и купила разделочную доску. Она сделана из превосходной древесины из лесов Амазонки. Для вашей кухни будет в самый раз. Да, мама. Конечно, я обязательно привезу ее в выходные. Да. Спокойной ночи. Всего хорошего. Да. Ты просто нечто. Даже мне нелегко угодить маме, но ты делаешь невозможное. Позволь дать тебе совет, заловка. Как покорить сердце мужчины? Мужчина не сможет устоять перед женщиной, которая ладит с его матерью. Поняла? Да неужели? Посмотри на своего брата. Сколько у него было подружек. А в итоге он женился на мне. Потому что я нравлюсь его матери. Тот парень, которому ты возишь еду, если хочешь завоевать его, сначала очаруй его мать. Но он не говорит о своей семье и никогда не упоминал свою мать. Где он живет? Если его мать живет в Каннаме, я могу узнать даже, в какую сауну она ходит. Может, аккуратно расспросить его? Или напоить и все выведать. Это же не тот кофе, что я обычно пью. Тот кофе закончился. Я же говорила, что не пью кофе, не сертифицированный по стандартам Fairtrade. Да, куплю такого побольше. Конечно, замечательно заботиться об иностранных производителях кофе, но неплохо бы также уважать людей, с которыми живете в одном доме. Вы меня сейчас поучать пытаетесь? Я вас не поучаю, но буду рада, если вы хоть что-то поймете. Сестра, что с этой женщиной? Она всегда такая. Просто не обращай внимания. Надо выяснить, кто его мать, и подружиться с ней. Вот твоя цель. Постарайся сделать это. Мать Джун-же? Ты же наверняка что-то знаешь. Джун-же никогда не говорит о своей семье. Если расскажу об этом, он сильно расстроится. Вот ты как значит. Ладно, ладно. Но сначала ты скажи, Что? Джун-же недавно приходил к тебе на работу? Да. Он ни о чем не расспрашивал? Спрашивал про надписи на дощечках. Ты же сам ему про них рассказал. И что еще? Еще? Я показала ему вот это. Ого. Что это? Это русалка? Потрясная роспись. Это тоже принадлежало Дамрёну? Да. В чем же тут дело? Тут определенно есть связь. Это точно не просто совпадение. Я рассказала? Теперь ты расскажи о матери Джун-же. Я мало знаю. Только что их разлучили, когда ему было 10, и он до сих пор ее ищет. Их разлучили? Я не знаю, куда она пропала.
Нет никаких следов, поэтому мы не можем ее найти. Не удивлюсь, если ее уже нет в живых. Я хочу ее найти. Где же вы, мама? Уверена, мы бы с ней поладили. Да, адвокат Ли. Мы можем встретиться сегодня вечером, чтобы обсудить завещание. Я хочу его нотариально заверить. Даже если получатель отсутствует, мы можем это сделать, если есть его данные. Да, это возможно. До скорой встречи. Он хочет сегодня нотариально заверить свое завещание. Похоже, это для того, чтобы оставить большую часть имущества Хо Джун-дже. Думаю, что все именно так. Почему он так торопится? Чася, давай поговорим. Ну, вы тут разговариваете, а у меня дела, так что... О чем ты хотела поговорить? Мне тут любопытно. Что нужно сделать женщине, чтобы понравиться мужчине? А я откуда знаю? Ты знаешь. Если перед тобой Хо Джун-дже, ты поправляешь волосы вот так. А когда пьешь воду, оттопыриваешь пальчик вот так. Ты все это знаешь. Расскажи, что мне делать? О чем ты меня просишь? Или что? Снова затеешь драку? Просто спросила, я спешу. Из чего спешка? Я хочу понравиться Хо Джун-дже, у меня нет времени. Вот оно что. С Джун-дже все просто. Просто? Конечно. Джун-дже... Ему нравится не видеть человека. Думаю, это заставляет его стремиться к общению. Например, если ты вечно рядом с ним и крутишься вокруг, это неинтересно. Другими словами, ему просто станет скучно. Вот как? Точно. Вранье. Что? Когда ты говоришь, ты не смотришь мне в глаза и дотрагиваешься до ушей и носа. Я знаю, что люди здесь врут, стоит им только рот открыть. Я поняла, как с тобой общаться, Чася. Мне нужно послушать тебя и сделать все наоборот, правильно? Теперь можешь идти, а я буду крутиться вокруг Хо Джун-дже. Вот же лиса! А притворяется наивной овечкой. Как же бесит. Вот стерва. Что ты делаешь? Куда собрался, Хо Джун-дже? В библиотеку. Что за библиотека? Это место, где люди учатся. Отойди, да что с тобой сегодня? Постоянно торчишь рядом. Не обойти. У тебя уже есть планы? Планы влюбиться в меня? Какие еще планы? Как можно составить планы за один день? Поняла, рановато. Хорошо, я дам тебе больше времени. Но давай вместе сходим в библиотеку. Сплошные проблемы. Просто останься дома. Ну что ж ты за девушка такая? Где Намду? Он ушел уже. Ушел? Как так? Тео, а ты? Ты хочешь прогуляться? Нет, я сегодня дома отдохну. Вот как? Дома? Ну что ж. Если и есть человек, которому не помешает сходить в библиотеку, так это ты. Правда? Тебе, очевидно, все еще не хватает знаний. Я уверен. Очень-очень не хватает.
Тогда ничего другого не остается. Пойдем в библиотеку вместе. Круто. Не делай так. Иди и переоденься. Быстрее. Иди, я тут подожду. Давай. Садись, выбери книгу и читай. А я пойду поищу кое-что в разделе старинных документов. Ходжунже, Здесь надо вести себя тихо, почему? потому что люди здесь занимаются. Мне нравится в библиотеке. Почему? Мы можем с тобой шептаться. Мне нравится шептаться. Что же такое? Каждый раз, когда я прихожу, мне передают записки. Вы слишком шумите. Не могли бы вы выйти и поговорить в другом месте? Что там написано? Она пишет, что я ей нравлюсь и что я красивый. Ким Дам Рён. 5-й год правления Сунжо из династии Чосон, Им-шин. Родился 21 сентября 1572 года. Был женат на Сон Кён Сон, дочери министра по общим вопросам. В следующем году жена скончалась от болезни легких, больше не женился. Весной 1931 года правления Сунжо Мусуль был назначен главой Хёбгока в провинции Канвандо. В тот же год, 11 декабря, в возрасте 27 лет, скончался. Вам приснился кошмар? Последнее время постоянно снятся. Даже засыпать страшно. Уже трудно разобрать, где сон, а где явь. Все смешалось. Ваше здоровье ослаблено. Так дело в этом? Весной 1931 года правление Сунжо Мусуль был назначен главой Хёбгока в провинции Канвандо. В тот же год, 11 декабря, в возрасте 27 лет, скончался. Послушайте, сколько осталось дней до декабрьского полнолуния? Оно будет через 20 дней. 20 дней. 20 дней. Господин, простите меня, но во время лечения этой женщины я обнаружил, что она необычный человек. Если слухи верны, и она действительно русалка, здесь, на суше, она не сможет оправиться от своих ран. И что же, по-вашему, я должен делать? Нужно быстрее отвезти ее обратно к морю. Думаю, это единственный способ спасти ей жизнь. Другого выхода нет. Получается, что Дамрён умер в моем возрасте. Мам, посмотри, что я нашел. В последний раз взглянула она на принца, бросилась с корабля в море и почувствовала, как тело ее обращается в морскую пену. Не переживайте, он скоро очнется. Спасибо вам.
Я все равно считаю, что он не из тех, кто пьет и садится за руль. И я так думаю. А черный ящик восстановлению не подлежит? Сказали нет. И телефон его не нашли? Вообще-то, телефон куплен на мое имя. Так что журнал звонков у меня. Но до аварии там нет ничего особенного. Можно его взять? Попробую разобраться. Ладно? Очень вас прошу. У меня есть знакомый в полиции. Я поспрашиваю. Огромное спасибо. Ваша мать просила не делать из мухи слона, а мне некого попросить. Не беспокойтесь. Ладно? Спасибо. Джунже, сегодня в 7. Встретимся в Йонэндоне. Буду ждать. Пойдем, отведу тебя домой. Не нужно, у меня встреча с другом. С кем? С тем госслужащим? Не забывай о комендантском часе. Домой в 8. Не успеешь, я тебя вышвырну. 8. Поняла? Дорогой, Милая, какой неожиданный визит. у меня были дела неподалеку. Захотелось поужинать с тобой, если ты свободен. Хорошо? Хорошо. У меня, правда, назначена встреча, но Да. А что за встреча? корпоративная предновогодняя вечеринка. Понятно. Все в порядке, мы же ничего не планировали заранее. Секунду. Да, я как раз выхожу. Председатель, прошу прощения, у меня неотложные семейные дела. Мы можем перенести встречу? Ладно, ничего не поделаешь, хорошо. Теперь мы можем поужинать. Встречу только что отменили. Да, как удачно сложилось. Дорогой, может, позвоним Джи Хёну, поужинаем в семейном кругу? Конечно. Вы кто? Ю Джон Хун здесь? Он мой друг. Вы Ким Хеджин? Нет, меня зовут Сим Чон И. Понятно. А что, его нет? Дело в том, что когда он спасал человека из реки Хан, у него случился сердечный приступ. Он умер по дороге в больницу. Простите, это вы мне звонили? Ким Хеджин. Звонили, да? Да, это я звонил. Что случилось с тем человеком? Вы сказали, он умер? Мне жаль. Парень, должно быть, знал, что с ним что-то случится. Не знаю уж каким образом. Он оставил в своем ящике вот это. И еще ваш номер. Розовые жемчужины? Те, что получаются, когда плачешь от счастья? Точно. Но когда поживешь здесь, будешь плакать от счастья все реже. Я такими слезами плакал здесь всего один раз. Он сказал, что здесь лишь однажды заплакал от счастья. Вы сделали его таким счастливым, что он заплакал. Он хотел оставить вам эти мгновения счастья. Он вас очень любил. Я не знала, что у него был друг, которому он все рассказал. Для меня ведь он был тайный, за 7 печатями. Вы ушли, потому что устали от тайн? Секреты появляются, когда люди слишком разные. И ты не хочешь, чтобы твои отличия стали очевидны. Но в итоге секреты наносят глубокие раны обоим.
И тому, кто скрывает, и тому, от кого скрывают. Все страдают. Вот почему, если вы разные, то навряд ли сможете быть вместе. Нельзя быть вместе, если вы разные? В любом случае, вы причините друг другу боль. Сможете ли вы остаться с человеком только потому, что любите его? Джон Хун говорил мне, что не жалеет. Потому что сердце бьется лишь для одного единственного человека. И даже если оно в итоге окаменеет и умрет, он не станет жалеть о том, что был здесь. Когда я спросила, почему он не стер воспоминания, узнав, что его раскрыли, он ответил, что у вас было слишком много хороших моментов, чтобы их стереть. Он надеялся, что эти воспоминания останутся с его возлюбленной и придадут ей сил. Я пойду. Что за придурок? Вы кто? У вас даже рации нет. Вы точно из полиции? Вот черт. Да, это я. Ходжунже. Что такое? Что с твоим голосом? Ты заболела? Да, думаю, немного приболела. Ты где? Где ты, Чоны? Ты дома? А что ты там забыла? Это ты. Ты следил за мной и притворялся полицейским. Где Джесси? Отвечай. Откуда у тебя его телефон?
Сколько вопросов. Верно. Немало. И я хочу быстро получить ответы. И хочу уйти отсюда. Мне пора. Меня ждут. Не выйдет. Адрес Янындон, 2121. Здание только построено. Сможешь добраться сюда с ТО за полчаса? Нет, просто странно это все. Может, позвонить в полицию? Да, чтобы они упаковали и меня заодно. Если все так подозрительно, не ходи. Позвони в такси, они будут здесь раньше полиции. И скажи им громко посигналить. Давай, действуй. Мне нужна помощь. Выходите. Получите свои деньги. Тому, кто первым доберется до реки Хан, я дам в 10 раз больше. Идите сюда. Простите, можно побыстрее? Да. Опять забыла зарядить телефон. Прошу, побыстрее. Она больная, совершенно одна сейчас. Вам, похоже, хуже. Поднажмите. Вы в любом случае причините боль друг другу. Сможете ли вы остаться с человеком только потому, что любите его? Мы и правда не сможем быть вместе. Где же она? На улице холодно. Возвращайся в море, пока есть возможность. Пока не поздно. Может, я должна уйти? Куда уйти? Ходжунже, ты в порядке? А ты? Ты цела? Опять не смотрела по сторонам, переходя улицу? Джунже, почему ты ранен? Это я у тебя спрашиваю. Почему тебе плохо?
Ходжун же, я ничего не могу тебе рассказать. У меня много секретов. А тебе из-за них достаются страдания и боль. А я этого не хочу. Ты этого не хочешь, и что? Я вернусь туда, откуда пришла. Пока не поздно. Ты просила сказать, если у меня появятся планы влюбиться в тебя, так? Кажется, у меня уже есть ответ. Так что не уходи. 멀어져봤던 사람처럼 두려워 너의 손을 잡고 있는 순간에도 Все хорошо? Я возвращаюсь в море. Только так мы оба сможем выжить. Как и в прошлый раз, только у меня останутся воспоминания о нашей встрече. Нам обоим нужно жить в своих мирах. Я больше не вернусь. Поэтому забудь обо всем. Позволь задать вопрос. Когда мы расстались в первый раз, почему ты стерла мою память? Не сделай я этого. Тебе было бы больно. Если бы ты их не стерла, я бы каждый день стремился к тебе. В этот раз не забирай их, не стирай воспоминания. Эту память, эти воспоминания, даже если будет больно, я сохраню до самого конца. Озвучено компанией «Мобильное телевидение» по заказу телеканала «Дорама».